сюда. И я с детства мучилась кашлем. Постоянно это. Врачи ничего не могли поделать. Но когда стала принимать продукт этот, то у меня на третий-четвертый день были сильные приступы кашля. Но потом прошел, и я сейчас вот не боюсь ноги простудить или вот сквозняка. У меня кашля такого уже нету, какой был раньше. И в этом году я как-то обошлась без лекарств, без температуры. И вот когда я повредила спину, до этого я обследование у Раисы Юрьевны проходила. И вот и после, когда повредила спину, стала снова через некоторое время провела обследование, и у меня там намного лучшие результаты были по органам. Я принимала Бону, Реген, Иммунно-2.